Круглый стол на тему «Борьба с ВИЧ-инфекцией». Важное участие каждого состоялся в Камрате. Мероприятие это было приурочено к Всемирному дню борьбы со СПИДом, который отмечается 1 декабря. Организаторы круглого стола отметили, что на юге нашей страны показатели наличия ВИЧ-инфекции ниже, чем в других регионах страны. У нас меньше всех процент, что немножко нас радует. Но мы не должны ни в коем случае успокаиваться. Социальный центр курирует юг Молдовы. Туда входит 9 районов, начиная с Чемишли, Бессарабки, Лёва, Кантемир, Камратский, автономно-территориальное образование Гагаузия, плюс Тараклийский район, Кагульский район. Входит 9 районов. Функционирование социального центра в Камрате осуществляется Международным глобальным фондом. Заместитель башкана Гагаузии Николай Стоянов подчеркнул, что исполком автономии изыскал все возможные средства, чтобы это важное социальное учреждение было открыто в Камрате. Когда обсуждался вопрос, где располагать центр на юге, то исполком активно работал с центральным органом власти, чтобы этот центр по профилактике ВИЧ-СПИД был создан в Камрате. Помещение, исполком принял решение о представлении помещения. За счет СПАС-центра это помещение было отремонтировано, и сегодня оно функционирует. Врач-инфекционист Камратской районной поликлиники отметил, что ежегодно в Гагаузии выявляется около 10 ВИЧ-инфицированных. В сравнении с тем периодом, с прошлым годом, за 9 месяцев у нас было проконсультировано 481 человек, а за аналогичный период этого года 490. То есть цифра около 500 человек к нам обратились за данным вопросом, то есть что такое ВИЧ-инфекция, в путях передачи, и обследовались на ВИЧ-инфекцию. ВИЧ-инфицированные не представляют никакой опасности ни своей семье, ни своим окружающим друзьям. По работе они такие же люди, как мы, и могут также работать, находиться в обществе, они не представляют опасности. Важно это знать, важно принимать такими, какие они есть. Участники круглого стола отметили, что в профилактике распространения ВИЧ и СПИДа важная роль отводится работе неправительственных организаций и средствам массовой информации. Чем больше будет информации, тем меньше в обществе будет людей ВИЧ-инфицированных, считают участники круглого стола.